Всем привет, ребятки! И как в прошлом видео меня попросила Диана сделать ей маршмеллоу на костре, поэтому сегодня мы сделаем маршмеллоу на костре. Для костерка нам понадобится кусочек картона круглого. Я обвела вот такую крышечку от гуаши. Сейчас я чуть подровняю. Вот так, сейчас. Просто я вырезала не очень так ровно. Сейчас, ребята, нам надо его подровнять. Вот такой у нас получился квадратик. Ой, квадратик, кружочек. И нам надо его покрасить в зеленый цвет. Где вот тут мои кисточки? Так. Сейчас надо покрасить потщательней. Так, ребята, покрасила я фломастером зелененьким. Вот таким вот. И сейчас нам надо вокруг приклеить камушки. Я сейчас на даче, я собрала камушков. Вот, сейчас буду приклеивать их горячим клеем по кругу. А пока камешки клеятся, мы сделаем маршмеллоу. Вот такая палочка. И кусочек спонжика. И вот так мило получается. Вот, у меня уже все высохло. И теперь мы должны сделать как-нибудь огонь. Я пока не придумала, и поэтому я чуть-чуть приукрашу вот здесь. А прямо сейчас мы сделаем огонь. Я вырезала такой неровный, неважно, ровный, неровный кусочек. И его сейчас я буду раскрашивать вот такими вот кусочками. По чуть-чуть. Вот так буду разными цветами раскрашивать, чтобы было похоже на пламя. Теперь нарезаем мелкой-мелкой бахромой. Вот так. Ребятки, вот я скрутила, приклеила. Такая бахрома у нас. Можно жарить маршмеллоу. Моим куклам очень нравится. Ребят, простите, но я забыла, что это видео я выкладываю быстрее, чем видео с палаткой. И вначале был небольшой косячок, поэтому простите. И я обещаю, что завтра или послезавтра, то есть в течение завтра-послезавтра выйдет новое видео как раз с палаткой. Я сейчас и не буду показывать, чтобы было интересней. Ну, пока-пока.